Добрый день, дорогие друзья. Евгений Гордеев из славного города-героя Смоленска. Друзья, не далее, как вчера в 16 часов 35 минут на странице Влад Бахов ВКонтакте появилось сообщение от Валерии Ветер. Помните, такой персонаж по делу Влада Бахова? Это якобы режиссер с программы Малахова. Здесь я сначала прочитаю дословно, о чем говорится, потом прокомментирую. В настоящее время все экспертизы, которые Центральный аппарат Следственного комитета удалось провести, окончены. С их результатами следователь ознакомил в Москве адвоката Надежду Бородкину. Далее будут ознакомлены родители Влада. Также в скором времени следствием будут возвращены останки Влада и его матери. Несмотря на то, что экспертизы завершены, дело в очередной раз продлено. По информации от следствия, будут продлять и дальше. О закрытии дела речи нет. На сегодняшний день вот такая информация. Ну а теперь поговорим по существу. Что такое в настоящее время все экспертизы удалось провести? Раз идет такое слово «удалось», значит, были и такие экспертизы, или должны были быть и такие экспертизы, которые не удалось провести. Почему не удалось провести? Да просто потому, что время упущено. И никем другим, как следствием, упущено время. Поэтому идет слово «удалось провести». То есть все экспертизы, которые возможно, будем так говорить, на сегодняшний момент провести, проведены, как говорит Валерия Ветер. А информация у нее, как она говорит, от следствия, то есть из первых рук. Дальше. С их результатами следователь ознакомил в Москве адвоката Надежду Бородкину. Друзья мои, у меня есть достоверные сведения, что Надежда Бородкина не адвокат, она лишена статуса адвоката. Я вам даже скажу, откуда у меня эти сведения. Со мной на днях связалась мама Лизы Черновой. Вы знаете, что это потерпевшая от страшного преступления. Она растерзана была и убита мерзавцами, которые до сих пор на свободе. Опять же, по вине следствия, я считаю. Так вот, мама Лизы Черновой сказала, что адвокат Надежда Бородкина уже не адвокат, лишена статуса адвоката. Понимаете, после того, как мемориал закрыли, признали иноагентом, и Надежду Бородкину лишили адвокатского статуса. То есть вы понимаете, о чем речь. Мама Лизы Черновой посетовала, что у нее теперь по делу нет адвоката, поскольку была Бородкина, а теперь она лишена статуса адвоката и от дела отстранена в связи с этим. Не имеет права доступа к делу. Точно так же и по делу Влада. Ее там быть не должно. А здесь нам говорят, вот, что на сегодняшний день она, оказывается, ознакомлена с результатами экспертизы. Как адвокат. А как еще? А кого еще могут ознакомить? Она теперь как бы доступа к делу не имеет и не должна иметь. Как представитель, если она. А здесь, значит, нам вещают о том, что с результатами дела, с результатами ознакомлена экспертиза. Адвокат Надежда Бородкина. Ладно, если... А далее будут ознакомлены родители Влада. Почему порознь знакомят? Сначала типа Надежду, потом родителей. Не знаю тоже. Когда обычно все это вместе делается в одном флаконе. Но то, что знакомить надо, я понимаю, что потерпевшие по закону имеют право сами или при наличии адвоката с адвокатом ознакомиться с результатами экспертиз. Здесь вот насчет адвоката у меня большой вопрос. И насчет вот
вилки этой сначала типа с адвокатом, а потом типа с потерпевшими. Тоже у меня вопрос. Дальше. Также в скором времени следствием будут возвращены останки Влада, его матери. В скором времени. В скором времени это понятие не юридическое, понимаете? В скором времени это значит, в скором времени по версии следствия это значит годами, понимаете? Вот в скором времени будет раскрыто дело Влада. В скором времени закончена экспертиза. А мы видим, что это все годами. А теперь, когда будут останки возвращены? В скором времени. Тоже создается впечатление, что это скорое время растянется на годы, а может никогда не будут возвращены. И опять же, возвращены, словечко возвращены здесь не катит никак. Почему? Потому что мать не отдавала эти останки. Возвратить можно только то, что ты отдал. А мать отдала в эту жизнь, выпустила живого, здорового, красивого, высокого, умного парня. А ей возвращают его в виде типа останков. Ну, сказали бы, значит, что останки будут переданы матери для захоронения. Здесь возвращены. Но это ладно, не будем к словам придираться. Дальше. Несмотря на то, что экспертизы завершены, дело в очередной раз продлено. Зачем? Продлять могут дело только для чего? Для того, чтобы решить вопрос о привлечении кого-то к уголовной ответственности, о предъявлении обвинения. Здесь кого и что, где. А если продлено, значит, на ровном месте, то, значит, ставят вопрос, для чего это сделано на ровном месте. Если экспертизы не дали, допустим, ничего доказательственного для того, чтобы кого-то изобличить и привлечь, то для чего продлять? Опять же вопрос. Опять же ставят вопрос, как и раньше мы говорили, что продляют для того, чтобы длительное время, бесконечно длительное время не сообщать правду. Потому что правда может быть сообщена только тогда по делу, когда оно закончено. А так это все типа тайну составляет. Вот эту тайну и эту интригу и держат. Для этого и продляют. А экспертизы нам вот даже в этом сообщении не сказали. А что же они дали такого? Экспертизы эти. Для того, чтобы решить вопрос о продлении. Да ничего они не дали и не могли дать. Мы с вами уже говорили на ту тему, что через 3,5 года поставить только вопрос впервые о том, когда, о времени наступления смерти, это нонсенс. Это небывалый случай. За все времена и у всех народов это небывалый случай. Дальше. По информации следствия будут продлять и дальше. О закрытии речи нет. Вот о чем я и говорю. Тут будет продлять и дальше до бесконечности. Но для чего? Не знаю. Кого будут привлекать? Никого. Кого задержали уже? Никого. Кого задержат? Никого. А у них о закрытии речи нет. На длительную перспективу. Будут продлять, продлять и продлять. Каждый раз, значит. А почему? Если бы генеральный прокурор, как раньше, продлял, то хрен бы кто к нему с таким делом сунулся. А сейчас продляют Бастрыкин Александр Иванович или его замы, курирующие следствие. Пожалуйста. То есть своя рука владыка. И вот на сегодняшний день написана такая информация. Нет информации на сегодняшний день. Это не информация. Это чистая пустышка. Это чистая пустышка, друзья. С вами был Евгений Гордеев из славного города-героя Смоленска с информацией по делу Влада Бахова, если это можно назвать информацией. Всего нам всем доброго. Пока.